Всем привет! Решил проверить ремень ГРМ на гранте FL 2022 года. Стоит ремень БРТ, пробег 15 тысяч. В целом все нормально, никаких сюрпризов пока что нету. Я его прокрутил. Ничего, трещин никаких сейчас нет. Единственное, не знаю, может кто подскажет, что здесь мокреет. Вот есть запотевание там, если видите, на крышке. Ну и вот у нас, в принципе, тоже запотевание. Что это такое, непонятно. Вот как-то так.